Возрождение усадьбы Храповицкого – вопрос времени и денег. Руководство Владимира Суздальского музея-заповедника рассказало о планах восстановления комплекса. Генеральный директор Светлана Мельникова отметила, что технико-экономическое обоснование работ есть. По приблизительным данным, на воссоздание 5 объектов каскадного пруда и территории потребовалось порядка 4-5 миллиардов рублей. Необходимые изыскания для проведения восстановительных работ на территории проводились. Однако с того момента прошло почти 3 года, и некоторые данные могли измениться. За это время уже состояние сетей, все вот эти инженерные исследования, они могли устареть. Значит, явно потребуется какая-то корректировка. Но самый главный вопрос – это дорогостоящая история. Это памятники. И проекты стоят дорого, и восстановление стоит дорого. Но это не значит, что мы опустили руки и ждем, когда с неба упадет мешок денег. Мы уже имеем там достаточно приятный выставочный зал. Как подчеркнула Светлана Мельникова, даже без полного восстановления комплекса на территории усадьбы Храповицкого есть о чем рассказать. Кроме того, в структуре музея немало других объектов, требующих срочной реставрации и восстановления. Сейчас одна из главных задач для музейщиков в Муромцеве – грамотно организовать экскурсионное обслуживание. Музей-заповедник сейчас готовится к тому, чтобы поместить специальный модуль в непосредственной близости от главного здания комплекса усадьбы Храповицкого, где можно было бы и купить билет, выставочный зал, и оформить экскурсионное обслуживание. Это очень важно. Первый вопрос, который нам надо решить, это огораживание территории. У заповедника должны быть границы. Музей-заповедник, он всегда открыт для всех, но границы его должны быть защищены. И на этой территории будем работать мы.